В полезных сладостях нет сахара. Да, и вкусного там тоже ничего нет. Вид экстрасенсов – это все правда. Конечно, сама там недавно участвовала. Бананы растут на пальмах. Вообще-то это трава. Раньше жизнь была лучше. Да, и трава зеленее, и карась вот такой ловился, вот такая рыба. Живые йогурты самые полезные. Особенно, когда бегаешь Не ешь после 6 и похудеешь. или сдохнешь с голоду. Рыжие все ведьмы. Ведьмы – это те, кто жрут и не толстеют.